Наконец-то хорошая новость, это новый проект. Каждый раз, когда ты заходишь на новый проект, ты еще полон сил, и очень хорошо, когда есть чему удивляться. Когда ты заходишь вот в это и говоришь, это полный, это очень интересно, потому что полный пиздец – это эмоция. И очень хорошо, когда есть строители, у которых там 20 лет опыта в 18 странах, и их еще чему-то можно удивить. И вот за такими помойками мы гоняемся по всему земному свету. И когда вот такое говнище мы хватаем, мы говорим, наконец-то хоть появился интересный проект. Понимаете? Что я имею в виду? Я имею в виду не то, что ты пришел в какую-то квартиру в белой маечке, в красивой одежде, поклеил обои, покрасил плинтус, поклеил плиточку и сказал, я строитель. Это нифига не строитель. Это как-то по-другому называется там. Отделочник, оформитель и еще как-то. Чем интересен этот проект? Тем, что мы берем вот эту часть кровли. Это уникальная часть кровли, которая уже, ну скажем так, столетия не делается в нашей строительной культуре. А, ее надо попробовать восстановить, б, ее надо сделать функциональной. Если мы возьмем вот эту мансардную стенку, то не надо путать, что это мансардная стенка и вот эта кровля – это один и тот же пирог. Вот это уникальное произведение искусства, которое также надо сделать функциональной и восстановить. А это такая же ситуация. Но этот кулачочек, вот скажем, 10 квадратных метров, и это 10 квадратных метров. Это две разные технологии, которые надо совместить, чтобы они сработали. Если мы посмотрим на ту стенку, что сзади, это будет третья технология. Если мы посмотрим на спасение, протезирование вот этой балки, это четвертая технология. Если мы посмотрим на ту систему электрики, которую нам предстоит здесь сделать, систему сантехники, это вообще другая история. Плюс ко всему, представляете, вызывают дизайнеры интерьеров для того, чтобы в коробке сделать какой-то хороший, интересный дизайн. Но это же одна история. Когда дизайнеры высылают сюда, первое, что дизайнер, приходя на такой объект, он боится не подцепить какой-нибудь триппер. Вот если он это, скажем так, не подцепил, это уже хорошо. А второе, здесь нужно в ограниченных количествах сногсшибательной энергономикой сделать шедевр. Плюс не забывайте, что мы находимся на чердаке. Это холодный чердак в 3 конфигурациях, из которого надо сделать полноценное, комфортное жилое помещение. И теперь про все это забываем. Уникальность этой ситуации в том, что это рынок сдачи элитного жилья. То есть, предположим, вы обладаете вот таким вот ненормальным сараем, которого только что под бульдозеры на свалку, но запустив сюда нас, скажем, на недель 6-8, может быть 15, мы можем сделать здесь уникальное место под сдачу. И если ваша квартира в благоустроенном красивом доме, а мы находимся, например, в Латвии, под сдачу будет стоить там 300, ну может быть 700 евро, то вот из этого милого бардачка мы сделаем квартиру, которая будет приносить доход примерно 2-2,5 тысячи евро. А это уже совершенно другая история. А теперь мы все это вместе объединим. И понимаете, какую латвийскую головоломку мы получаем. И теперь шаг за шагом, день за днем мы начнем ее вместе с вами разворачивать, эту головоломочку. Поэтому, если есть у вас какие-то вопросы, просьбы, вплоть до того, что появится на этом проекте, обязательно комментируйте, обязательно присоединяйтесь к нашему проекту. Но у нас новый проект. Погнали!